приветственное слово. Ну, да, я думаю, давайте, может быть, сразу, если есть какие-то вопросы, давайте будем в формате диалога. Сразу есть какие-то вот сейчас живопеченные проблемы. Меня интересует, там с ограблениями пока все нормально или нет? Закончилось это все? Как как сейчас безопасность? Этого есть что-то слышно, ездит кто-то, кто-то приходит где-то пробивает кого-то. С этим все порядке, да? Хорошо. Следующий вопрос. По ассоциации фермеров, потому что мы в последний раз собирались. Что-то решилось? Мы куда-то кто-то объединялся? Сколько, сколько людей у нас вступил в ассоциацию фермеров? Андрей Ильич, есть? Есть? Никуда Только я и все. Нет, ну... Анатолий Иванович, вы в ассоциации вперед? Да, А если кто туда не А он не пойду. По каким причинам? Финансовым, желания нету, организационным, управленческим причинам. Смысла не видите? Ну, я уже просто... Может кто-то высказаться? Я не то, что там пытаюсь это делать добровольно, мне просто очень любопытна ваша логика. Почему? Ну, вроде как, на мой взгляд, это вроде как хорошо, вроде как позитив. Буквально то, что недавно произошло, и этот маленький пример того, как мы срозненно действуемся. Ну, самое главное, что я хочу еще раз донести. Нам интересно, что вам интересно. Как мы можем вам помочь? Вы можете сказать, не надо нам ничего помогать. Окей, это тоже будет ответ. Мы можем... Ладно, не мешайте. Э, нет, ну, вопрос в том, что не мешать не получится, потому что э, так или иначе государство будет вам всегда мешать. Это вечный конфликт между государством и тех, кто живет в государстве. Вопрос в том... Нет, вопрос в другом в том, что... Ну, Кроме того, что мешать, я вижу функцию государства, в первую очередь, помогать, well, а потом уже мешать. Потому что наша организация, да, я говорю, это никуда не годится. Я, как бы, видел, мне даже немного было сомненно, мы достойно не могли принять гостей у нас в своем. Как бы так, я бегал, шукал, кому-то что-то понравилось, кому-то что не понравилось. Каждый, где-то, что-то какие-то политические мотивы, что-то здесь, вы были на том собрании. Хоть одно про политику, то, что прозвучало, только конструктивно. то, что мы должны быть сейчас, как никогда, в куче, потому что иначе нам будет капец. Да. Спасибо. Давайте соберемся отдельно ассоциации. Вы можете собрать? Мне что такое ассоциация? Это да хотя бы возможность собраться все вместе. Можно? Я могу собрать которые которые Сколько человек вы можете собрать? дать вам конкретную ответ, а позвонить, поспілкуватися с людьми Прозвоните, пожалуйста, поспілкуйтесь с людьми. я не понимаю, делить фермера, не фермера, на сегодняшний день абсолютно неправильно. Есть товары на Хорошо. говорить. Что то, что что фермер, что приватный там, что сам себе здесь. Принимается замечание. Как, как вас вкратце называть? Товаровыробники, вот это руковички еще тоже. Всего это маленькие Рукавички Смотрите, тоже. смотрите. Смотрите, смотрите. Смотрите, смотрите. Смотрите, смотрите. Смотрите, смотрите. Смотрите, будь ласка, всем Смотрите, ассоциации и мне. У вас есть Позвоніть мені, скажіть, коли ви готові зібратися складом? Скажіть, по якому питанні? Тому, що... По яким питанням? Дивіться, по, по всім організаційним питанням. Ну, Зараз, я так розумію, такий час, коли все почалося. Сіво. Да? с той целью, чтобы просто выяснить, что мы можем, зачем нам касаться, какие ваши дальнейшие шаги, как администрация может помогать и как мы вместе можем улучшать взаимное Хорошо, ладно, это была пресная речь, моя Спасибо, Андрей Ильич. Так, я с вашего позволения уйду. Вот. Приду... Спасибо. Раз Анатолий Иванович, пожалуйста, Но по поводу того, что надо собираться, было на конференции, то, что там ну, разные вопросы обсуждались. Один из вопросов, то, что говорил Иван Федорович Томич, это глава ассоциации фермеров и землепользователей, о том, что в Днепропетровской области, на Войсковский район, у фермеров хотели отжать 20 тысяч гектаров земли. Но фермеры поднялись, и ведомо, этого не получилось. Поэтому периодически надо собираться мелким и крупным. Мелким и крупным. И говорят, берегите цыган, потому что с ними разберутся, а потом за нас возьмутся. Так вот, у нас крупная и вот это. По, по, по совещанию сегодняшнему, значит, цель совещания нашего, значит, проходит. Началась уже уборка Килийский и Татаргунарский районов, уже убирают мечты. Урожайность 40 см с гектара, некоторые участки по 60 см с гектара. Килийский район проводит совещание еще сегодня с выездом, с выездом по, по полям и осматривает. Пока для себя считаю, что мы не имеем права этого делать, потому что сопровождается хорошим столом, который, который сегодня идет война. Поэтому я считаю, что мы сухо проводим его в этом актовом зале, приезжает, не приезжает. Но

сделана подкормка на всей площади, обработка гербицидами и фунтицидами. Ожидаемая урожайность пшеницы 37 центнер и чменя 32. В уборке примут участие 87 зерноуборочных комбайнов, в том числе 72 комбайна сельхозпредприятий, 15 комбайнов населения. Нагрузка на комбайн 276 гектар. Нужно дополнительно привлечь 14 комбайнов. Есть договора на 14 комбайнов. Ориентировочная стоимость одного гектара уборки 700-800 гривен в гектар. Есть предложение показания услуг в уборке комбайна Джангир Лексион. Есть предложение руководителей сельхозпредприятий, потому что тоже могут помочь с, уборкой. Значит, это Джангир и и Славутич. Потребность в дизельном топливе 824 тонны, есть наличие 670 тонн или 8%. В бензине 219 тонн потребность, есть 164. 215 тонн, есть наличие 164 тонн и есть процентов. Планируется завершить уборочные работы за 17-18 дней. Начало уборки по культурам. Ячмень в 13 году в Котовском начали выбирать 19 июня, в 2014 году 18, в -го, 2015 году 25. -го. А пшеница в 13 году начали выбирать 2 июля, в 14 5 июля и в 30 июня. Урожайность культура, которая была в эти годы, а зимний ячмень в 13 30-20 14-м 35 15 29 пшеница. В 13 34, 8, в 14-м 43, в 15-м 33. Значит, на совещание сегодня приглашены по вопросам травматизма Михаилюк Виктория Александровна. Есть? Значит, напоминаю еще раз руководителям о том, что в Котовском районе в 2013 14 годах были зафиксированы несчастные случаи со смертельным исходом. Добровольская Людмила Владимировна Нет, не будет именно. По противопожарной безопасности выступать будет Чухно Марта Янковна, проведет специалист по вопросам пересечения комбайна железнодорожных переездов. Улит Григорьев Александр Владимирович, есть изменения? Хорошо. Извини. По вопросам э, охраны электрических сетей у фермеров есть много вопросов часто. Да. Это не Макбашевский, Геннадий Сергеевич, есть? Да. Есть. И Ливицкий Михаил Антонович, пару слов, если можно. Не пару слов, если кто-нибудь в принципе, в вот такой, порядок. Приглашали э, э, элеваторы, приглашали. Есть представители элеваторов Балтского, Катонского. По несколько вопросов. Пока все. Значит, ну, пожалуйста, э, Михаил Викторий. А вопрос можно? Вот там мы сказали 2100 чем-то гектаров населения. Да. А как эти данные поступают? отчитывается ЦСУ. Мы берем данные... <соспитут> население самого Городово-Петрово-Севера? <соспитут> Нет, население Сельскера. Сельскера. Сельскера, сельскер, да, да. <соспитут> Понятно. что и сам противник должен в первую очередь заботиться о своем здоровье, о здоровье своих коллег. Но когда происходит несчастный случай, к сожалению, в первую очередь все вопросы возникают к собственнику предприятия, к работодавцу, который, как правило... Я все понимаю, ситуация в стране тяжелая, материально тоже тяжелая, но если в законе написано, что работодатель должен обеспечить своих работников засобами индивидуального захвату. Если их не будет, и из-за этого произойдет несчастный случай, вопросы будут задавать работодавцы. Значит, я знаю, я думаю, что вы все знакомы с наказом Министерства национальных ситуации Украины от 2012 года 1353. Это правило охраны труда в усильском господарском Если здесь его взять, то загальные положение, вот даже второй и вот работодатель вот, работодавец повинен, работодавец, зубовязный, работодавец зубовязный. И я вас прошу, обратите, пожалуйста, внимание, потому что действие моратория на проверку уже закончился 1 июля 2015 года. С этого момента по всей Украине сейчас происходят проверки всех предприятий, независимо от форм собственности. В летний период, естественно, внимание будет обращено на фермерские хозяйства, Независимо, большие, маленькие, если там есть найма на працах, если там есть противники, значит, охрана труда к вам придет. Поэтому, дабы предотвратить выявление нарушений, пожалуйста, обращайтесь к нам. Мы находимся там же, вокзальная 3G, третий 3, 3 этаж. Мы вам поможем всем по любым вопросам. Что бы там касалось, оформления, начиная с оформления журналов, заканчивая выдачей дозволов, деклараций, которые оформляются в главном управлении в Одесской области. Обязательно проверьте по постанове 1107, есть ли у вас работы повышенной опасности. Если у вас машины, механизмы, испытывания, эти также подпадают под параллель на небезпеки. Если это есть, то вы понимаете, что согласно этому постановлению, вы все должны иметь дозволы на выконание рубит и на эксплуатацию этих машин и установку Если у вас есть работа на высоте, значит вы должны заполнить декларацию и оформить ее в главном направлении штраф. Поэтому, э, да, вы придете все, все настроено на что? На то, чтобы как минимально сократить... статистику несчастных случаев, не дай бог еще и со смертельным исходом, потому что вы же понимаете, если это несчастный случай на предприятии, сразу же это ведет позаплановая проверка, и потом предприятие становится на особый контроль, и начинается вот это вот добрый день охрана труда. Поэтому, дабы это предотвратить, лучше почитайте нормативные документы. Если есть какие-то вопросы, мы всегда рады, никого не выгоняем, всех встречаем, всем все объясняем, всем все рассказываем вот, и показываем и, да, поэтому э, пожалуйста обратите внимание на э, сейчас особенно на период уборки на сельхозтехнику о том, чтобы она была в исправном состоянии так как по этому приказу вам четко указано что сельхозтехника в неисправном состоянии не имеет права быть использована что касается там этих специально там, что касается комбайнов, тракторов все расписано, все показывает. Что касается вот этих ну, э, пестицидов, э, ну, когда вы удавливаете эту землю, там все рассказали. Чанята должны обучаться э, один раз в три года. Я понимаю, был мораторий, э, никому уже не интересно стала охрана труда, все вздохнули, и вместо того, чтобы э, привести в тот порядок, ну, да нет, проверок, зачем мы будем парить. Вопрос не в том, что... Ну, мы для чего приходим на проверки? Для того, чтобы обезопасить ваших сотрудников. И вы это должны делать и без наших проверок. Поэтому посмотрите, все проверьте свои и ваших сотрудников термины навчания, если все просрочено, вы знаете, на третьем этаже у нас есть Черноморский экспертно-технический центр, который вам проведет обучение, мы у вас примем экзамены, и если вопрос становится ну, по экспертизам, исследованиям, опосвечения котлов, что у кого есть, там, какие виды опалывания, пожалуйста, монастырский на уровне государства очень большие требования к, собственникам и к работодателям относительно предо... как бы соблюдения и належных умов працы для своих противников. Я много времени занимать у вас не буду. Все вопросы, которые у вас если будут возникать, пожалуйста, в наш городской номер 23234. Приходите на третий этаж, нас все Gracias. Та обладнати їх первинними засобами пожирної Зокрема, комбайни і трактори з двома вогнегасниками, двома штиковими лопатами, двома мітлами або плотушками. Автомобілі не менш, не менш ніж двома вогнегасниками та штиковою лопатою. Автобуси та вантажні автомобілі, призначені для перевезення людей або спеціально обладнані з цією метою, двома вогнегасниками. Автомобілі це Обладнання автомобілів, призначені для перевезення небезпечних вантажів та легко речовин, двома вогнегасниками, покривалом з прости або не горючої матеріалу, сухим піском локату. Якщо є члени пожежних дружин або охорони, забезпечувати їх телефонним зв'язком, пожежні автомобілі, що є в господарстві, якщо вони є, мають бути обладнані пристроями для гасіння хліба. Всі ці основні вимоги правил пожежної безпеки повинні бути вивчені усіма особами, Значит, ну здесь нету людей, которые я не знаю. работают каждый год с людьми. Значит, в порядке объявления. У нас круглый год работает зарядная станция по техническому обслуживанию огнетушителей. В данное время, значит, уже почти много хозяйств сделали перезарядку с в основном и фермерские хозяйства. Сейчас то, что парик и Просьба к вам. Это каждый год. И здесь мы выступаем и говорим, что вот уборка завтра и привозят огнетушители. И на пол полно огнетушители каждый. Ой, сделаем мне ой, сделаем мне Еще есть время, чтобы привести сейчас, кто э, думает обеспечить свою уборочную технику при с вами пожаротушения, а огнетушитель это самое главное при уборке урожая и ведро, и лопата, и все того. Вот. А если они тушители есть, загорелось, они тушители называются личные средства пожаротушения. Сразу загорелось, потушил и все. Если дало распространение, уже не не поможет ничего. Уже надо вызывать пожарные команды, все это вы все прекрасно знаете. Значит, будет просьба. Кто она думает сделать перезарядку? Я вижу, здесь нет чужих людей. Все знают, где наш пункт находится. При привозите ми все зробимо вовремя і без сугі і так далі. Все. Так, так самі ще. Є, є? Нас... тут. Починається найгаряча пора. В житті колективу людей. Бажаю, щоб було без трак. Життя в першу чергу, здоров'я і по можливості нашій продукції, щоб погода допомогла. Розуму, благорозум'я, щоб сухий закон запрацював на самі такі відповідальні питання, щоб людей відносилися хоча б так, як до хорошого породи спота. щоб мали люди де помитися, щоб мали люди, де віддихнути цих пару годин. Головне, на відпочинку не допустити наїздів, бо таке буває. І ви краще знаєте всіх нас, що треба робити у цей білий. Бажаю вам добра.